Всем привет! Знаю не по наслышке, а по личному опыту, что не часто у людей получается засолить крупную рыбу правильно, так чтобы она не сгнила или во время засолки или вяления. Вы, наверное, сами помните такие случаи, когда вроде бы все делали правильно, а рыба завонялась. В этом ролике хочу обратить внимание на такие основные моменты, которые ни в коем случае нельзя упускать из виду при засолке рыбы. Первое, что нужно учитывать, это то, в какое время года была выловлена крупная рыба. С крупной рыбой не все так просто. Итак, если крупная рыба, любая, была выловлена в холодное время года, это март, апрель или же сентябрь, октябрь, то такую рыбу при условии, что мы ее в ближайшие часы привезем и охладим дома, можно не потрошить. Если же рыба выловлена в жаркое время, летом, то такую рыбу обязательно нужно потрошить, даже в ущерб ее вкусовым качествам, потому что съесть вкусную рыбу последний раз в своей жизни, ну какое-то такое не очень-такие заманчивая перспектива. Почему опасно в жаркое время года солить непотрошенную рыбу? В летнее время рыба в основном питается водорослями, а это клетчатка, которая дает очень при благоприятных условиях дает очень быстрое гниение внутренностей даже если она у вас была в садке температура воды высокая и рыба быстро засыпает и начинается процесс брожения и пока вы сложили эту рыбу пока привезли домой пока разявили рот туда-сюда вроде рыба то еще и хорошая не воняет но процесс уже невидимый в кишках уже идет и самое страшное не то, что она будет вонять, а то, что в безвоздушном пространстве кишок, микроб, который выделяет бутылотоксин, смертельный для человека, будет активно развиваться. И потом, сколько бы вы не солили рыбу, сколько бы не вымораживали, этот бутылотоксин все равно останется. И коварность его в том, что рыбу может съесть 5 человек, ну, поделить ее, грубо говоря, на 5 человек, Четверым будет ничего, а вот пятому попадется тот кусочек с этим токсином смертельно опасным. И человек прикажет долго жить. Не знаю, стоит ли рисковать. Если вы, конечно, ищете острых приключений на все свои места, то, конечно же, можно так сделать. Оставить кишки. Выбор тут уже за вами. Или вкусная рыба, или жизнь. Можно солить рыбу с добавлением нитритной соли для того, чтобы опять-таки бутылотоксин был обезврежен. Но немногие почитают эту соль, поэтому в этом видео опустим этот момент. Второй момент, вытекающий из первого. Как потрошить рыбу? Ни в коем случае потрошить рыбу путем разрезания брюшка нельзя. Иначе реально мы портим рыбу. Она потеряет много жира через разрезанное брюшко. Для того, чтобы максимум сохранить сока в рыбе, насколько это возможно. Ее нужно разрезать вдоль хребта, то есть брюшка у нас останется целым. Третий момент. Это аписторхоз. Это тоже довольно-таки неприятное, мягко говоря, заболевание. У многих это заболевание на слуху, оно реально для человека опасно, очень тяжело лечится и имеет последствия для человека тяжелые. Увидеть его визуально вы не увидите. Но для того, чтобы обезопасить себя, рыбу надо или выморозить. Или просолить 22 дня. Только в этих двух случаях мы гарантированно избавимся от личинок аписторхоза. Следующий момент. Никогда не солите рыбу сразу же после того, как вы ее привезли с рыбалки. Летом, а мы сейчас как раз говорим про летний вылов, летом вода теплая, воздух теплый, она очень быстро нагревается и очень быстро портится. Поэтому перед засолкой обязательно рыбу нужно охладить от минус 5 до... Плюс 5 градусов. Для чего это нужно? Смотрите, когда мы привезли рыбу, допустим, у нее там температура ее мышц плюс 22 градуса. Ну, допустим, присыпав ее солью, мы консервируем эту температуру в мышцах. То есть соль служит как такой шубой, которая не дает охлаждаться рыбе. И это еще больше ускоряет порчу рыбы. Вот почему бывает все сделал правильно, и соли много положил, и груз положил. Рыба вздулась и благополучно отправилась в мусорку. Лучше всего по приезду хорошо ее отмыть, кстати, от слизи ее обязательно отмывать, и положить в морозильник, и забыть о ней на три недели. В данном случае я так и сделала. Вы видите, что я сняла чешую, потому что не была уверена, что я буду с этой рыбой делать. То ли таранку, то ли... Буду жарить. Плюс, мне кажется, почищенная рыба, она просолится быстрее и меньше будет грязи, когда ее будешь кушать. После проморозки аписторхоз нам не страшен. Это первый момент. Второй момент – это то, что рыба будет правильно засаливаться, то есть без риска испортиться. Смотрите, что выходит. Когда рыба теплой солится, что происходит? Изнутри мышцы уже начинают разлагаться а соль еще не успевает проникнуть в эти мышцы. И поэтому рыба быстро портится, даже будучи посоленной. Когда же мы солим замороженную рыбу, то медленно оттаивая, кожа и мышцы принимают соль. И получается так, как бы оттаяло 2 мм мышцы, туда соль поступила. Но в глубине-то она еще заморожена, рыба. Соответственно, она не портится. Но верх уже просолен. Опять она глубже протаяла еще, соль дальше проникла. Как бы соль, ну так образно говоря, вытесняет холод. И получается, что рыба или соленая, или холодная. И поэтому она при таком способе не портится. То есть запороть рыбу, ну, шанс очень минимальный. После того, как я ее достала, я дала ей немножечко размерзнуться, но вплоть только до того момента, как можно было ее отодрать друг от друга. В следующий раз уже так не буду скопом ее морозить. Все-таки каждую в отдельный кулечек заверну, чтобы потом не мучиться ее не раздирать. Она еще заморожена. И сейчас я ее буду потрошить через спинку. И еще один момент относительно заболеваний. Очень часто можно на рыбе заметить вот такие черные точки. На плавниках они вот бывают. На брюхе. Ну, на первый взгляд это довольно-таки неприятно, но Хочу вас обрадовать, что это никак не вредит человеку. Что же это такое? Это следы тоже определенного вида гадости, то есть червей. Называются они... И человек не служит для этих паразитов никаким промежуточным хозяином. То есть вреда 100% эти паразиты человеку не приносят. Этот паразит развивается только в кишках птиц, которые поедают рыбу. Промежуточным хозяином у этого паразита есть моллюски. После моллюсков личинки попадают в толщу кожи рыб, оставляя вот такие вот темные пятна. Это следы внедрения этих личинок. Эти личинки в рыбе могут жить годами, пока рыба не умрет. Но уже совсем пораженную рыбу можно будет визуально отличить. Она будет уродливая, с искривленным позвоночником. Ну, то есть такую рыбу, конечно же, лучше выбросить. Если вы сомневаетесь, вот, допустим, в рыбе, ну, смотрите, много-много этих точечек, не выбрасывайте ее назад в водоем. Лучше прикопайте где-то, чтобы эта зараза не попала, опять-таки, к птице в кишечник и опять не пошел цикл развития этого заболевания. Водоемы рекомендуется чистить от моллюсков. Вероятно, еще какие-то есть методы борьбы, это их теологи знают. Но самое главное, это не опасно для человека. Как я пластую? Ну, собственно говоря, наверное, как и все. Схематично покажу. Значит, подрезаю вот здесь, где голова. Потом иду вот так вот тихонечко, прижимая плоскость ножа к хребту, вы почувствуете его. И сначала вот так тихонечко до ребер, вот так тихонько-тихонько прорезаю вот такую вот как бы глубину. Там дальше вы упретесь в ребра. Потом, если, конечно, хороший нож и сильная рука, можно эти ребра прорезать. У меня так не получается, поэтому я острее ножа нащупываю, где у меня ребра, и проворачиваю вы когда так сделаете, почувствуете хруст. Воткнули и повернули. Ребро ломается. Вот таким образом выглядит рыбка после пластования. Каждый делает это своим каким-то особым методом. У каждого стоят руки под определенным углом. Точно сказать, вот, что делать его только так и никак не по-другому невозможно. Говорят, можно отрезать голову. Не знаю, может быть. Думаю, что действительно, ну а зачем тут голова? Ну, пока будем с сохранением головы. Напомню, что жабры я вынула. Итак, рыбу распотрошили как угодно, только не через брюшко. Вес рыбы 3 килограмма почищенный. Поэтому берем соли из расчета 16% от массы. То есть полкило приблизительно соли на вот эту всю рыбу. В засолке рыбы нет ничего сверхъестественного. Единственное, что надо как-то интуитивно распределить соль. Максимально ну, равномерно, насколько это возможно. Хорошо просаливаем, естественно, в голове. Потому что рыба у нас очень умная. Тут некоторые товарищи. Мозга у нее очень много, память у нее очень хорошая значит, соответственно, мозга много, может портиться. Вот так обываляли. Шестая, последняя рыба. Соли еще достаточно. То есть не бойтесь, что вам ее не хватит. В спинку обязательно соли добавим. Итак, рыба обработана солью. Она еще довольно-таки заморожена. Видно, что она такая ну, еще довольно-таки не гибкая, не разморозилась внутри. Это меня обезопасит от того, чтобы она, не дай бог, не испортилась. Что касательно соли. Вот бытует миф, что соль это консервант. Нет, соль это не консервант. Соль это то вещество, которое помогает из определенного продукта, обработанного солью, вытянуть максимально много влаги. То есть микроорганизмы не живут в сухой среде. Поэтому забудьте о том, что соль это консервант. Если хотите рыбу законсервировать плюс-минус, добавьте нитритной соли. Это хотя бы будет как-то научно обосновано. Итак, рыба обработана солью, уложена в емкость пластиковую. Вниз идут самые большие экземпляры, потом меньше, меньше и меньше. Но Нельзя солить максимально маленькие и максимально большие рыбы. И пока большая рыба просолится, мелкая уже превратится в ерунду. Вот таким образом мы используем 5-литровую бутылку в качестве груза и перемещаем всю эту нашу конструкцию в холодильник. Ни в коем случае не держите это при комнатной температуре или же в погребах, потому что сейчас лето и непонятно, какая температура в погребе. Поэтому, чтобы не рисковать и не потерять рыбу, лучше поместить ее для засолки в холодильник. Я буду время от времени переворачивать рыбу, для того, чтобы она равномерно просаливалась. Так, сегодня вторые сутки. Давайте глянем, что там у нас творится. Так, вот выделилось уже столько влаги. Ее я благополучно сливаю по-хорошему надо было бы емкость, в которой есть отверстие внизу и поддон. И так бы эта жидкость сливалась бы постоянно и рыба бы не могла бы в ней. Нижнюю рыбу я положила наверх, верхнюю вниз. Решила также поставить еще сверху одну бутылку, чтобы груз был побольше и рыба быстрее отдала жидкость. Итак, моя рыба солится сегодня уже Четырнадцатый день. Сегодня буду уже заниматься ее развешиванием. Что по поводу сроков посола. Промороженную рыбу, какой моя рыба является, обычно советуют солить 5-8 дней. Но через 5-6 дней моя рыба еще довольно-таки выделяла много влаги. И я стала ориентироваться не на средние сроки, а на то, как выглядит моя рыба. И вот только тогда, когда я увидела, что рыба стала такой как бы картонно-деревянненькой, я поняла, что все, рыбе достаточно солиться. Ну и, конечно, уже две недели, куда уже. Просто три дня подряд шли дожди, и пришлось рыбу немножко задержать. Но я не жалею, считаю, что вот уже сока практически, да и вообще не выделяется. Значит, убрала я один груз и так уложила рыбу спинками под груз, как бы чтобы со спинок еще дополнительно как бы вычавить влагу. Сейчас покажу, что значит картонненькая. Когда ее берешь, вот видно, что она держит форму хорошо. Что значит по поводу вымачивания рыбы? Конечно, сколько людей, столько и мнений. Говорят, что рыба никогда не возьмет больше, чем ей надо. Ну, как бы я бы поспорила. Если рыбу не вымочить, и она солилась вот долго и в большом количестве соли, ну, я не понимаю, как она больше не возьмет, чем надо. Она же будет как рапа соленая. Я, наверное, пойду по такому принципу. Логически ее не надо вымачивать, только разве что ее вымыть хорошо. Почему? Потому что соли здесь я добавляла вот прям вот минимум-минимум. Вот вот ниже которого уже нельзя. Поэтому рыба не должна быть солена сильно. Но для того, чтобы не рисковать, я все-таки оторву плавничок и попробую ее на вкус, на соль. И потом уже решу, надо ее вымачивать или нет. Оторвала, попробовала и что скажу. Вот она на грани, опять-таки, между нормально соленой и чуть-чуть солоноватой. Но все-таки решила я немножко ее вымочить. Сначала ее хорошо промою, сменив несколько раз воду. Еще один нюанс, который не стоит игнорировать, чтобы потом не плакать над испорченной рыбой, это то, что каким бы способом там, и правилами бы вы не пользовались при вымачивании рыбы, вода для вымачивания должна быть минимальной температуры. Это можно сделать легко, заморозив в полтора литровой бутылке воду или, как у меня, вот такие аккумуляторы холода. Они как раз будут поддерживать температуру воды на нужном уровне. Когда только они отдадут свой потенциал, я заменю их на другие, которые у меня лежат в морозилке. Получается вода 9 градусов. Прошел час, температура воды как была 9 градусов, так и осталась. Заменила воду на чистую, подожду еще час. В итоге рыба у меня вымачивалась 6 часов, не спрашивайте, почему 6. Ну, вот так мне было удобно. Потом я слила воду и поставила ее вот так вот, вот открытую, ничем не накрывала, в холодильник на ночь. Сегодня я займусь ее развешиванием. Много споров идет о том, как надо развешивать вниз головой или вниз хвостом. Но суть такая. Если рыбу подвешивать для вяления за хвост, то она быстрее просохнет, влага быстрее скопится в голове и через голову выйдет. Второй положительный момент в подвешивании за хвост ⁇ это то, что если рыба засаливалась с кишками, на нее ставился груз, вполне вероятно, что кишки там превратились в кашу и желчь могла лопнуть. И подвесив таким образом, у нас вот эти все горькие, противные соки, все уйдут в голову, и всю рыбу они не испортят. Еще бытует такое мнение, что для того, чтобы рыба оставалась жирненькой, ее лучше подвешивать за голову. Тут я тоже спорить не буду. Ну, так логически, если подумать, если быстро выходит жидкость через голову, соответственно, жир также стечет в голову и через голову выйдет наружу. Поэтому я для себя такой алгоритм придумала и буду им пользоваться, что сначала у меня рыба будет подвешена за хвост для того, чтобы быстрее стекла жидкость. Она немножко просохнет. Думаю, это дня 4-5 будет. А потом я ее подвешу уже, когда уже увижу, что ничего с нее не стекает. Подвешу ее за голову для того, чтобы сохранить жир. Но основное правило это все-таки то, что крупную рыбу нужно подвешивать для вяления только за хвост. Чтобы рыба не протухла, обязательно перед вывешиванием нужно дать доступ воздуху через жабры. То есть советуют жабры приоткрыть, там спичечку поставить или там каким-то другим способом. Но я поступаю легче, я просто выламываю часть этой жаберной крышки для того, чтобы лучше вентиляция была. Вот таким образом. Естественно, перед вывешиванием надо защитить рыбу от мух. Это могут быть сетки, самодельные такие сушилки с сеткой. Если такой сетки нет, то лучше всего подсушить рыбу где-то в доме, там, где нет насекомых. И уже на сухую кожу, на сухую поверхность рыбы мухи садиться не будут. Еще один вариант это смазать рыбу смесью подсолнечного масла и уксуса один к одному. Именно так я сейчас и поступлю подвешивать рыбу буду я вот с помощью таких защипов для штор. У них такие железные острые зубчики, они впиваются хорошо в мясо и хорошо держат даже тяжелую рыбу. Теперь я рыбу смазываю смесью подсолнечного масла и уксуса. Смазываю также и вот тут, где у нас был разрез в спинке. Особое внимание уделяю голове, потому что она дольше всех будет оставаться влажной, и мухи будут ее так и норовить обсидеть. Итак, рыба сушилась две недели, два дня из которых она повисела у меня в теплице, с нее стекла вода, и так как шли бесконечно дожди, я ее решила довяливать в холодильнике. Вот таким образом зацепила за полку, она мне не мешала, так как она уже была обработана уксусом с маслом. Она не давала никаких запахов в холодильнике, не чувствовался запах рыбы. И мне очень понравился такой метод сушки. Значит, на соль она получилась немножко такая, чуть пересоленная, от процентов на 15, вот как по мне. Но это то, что я поленилась ее вымачивать дальше и вымачивала всего лишь 6 часов. Но если кто любит такую малосольненькую более, то лучше ее еще вымочить не 6 часов, а часов 10. Так как желание съесть вяленую рыбу возникает внезапно и совершенно непредсказуемо, для того, чтобы рыба не испортилась, пока у нас возникнет такое желание, чтобы она не поржавела, чтобы не окислился ее жир, то я буду хранить ее в морозилке. И по мере поступления желаний, буду ее оттуда извлекать. Хочу показать, насколько высохла рыба. Вот так она держит форму. Надеюсь, что мое видео было для вас полезным, вдохновляющим. Может это сподвигнет вас все-таки выбраться на рыбалку. Не падайте духом. Всего хорошего. До новых встреч.